Здравствуйте, уважаемые клиенты! Вашему вниманию прилагается новое поступление в нашем магазине стиральной машины Samsung. Очень хороший, надежный аппарат, прослужит долго и долговечно. Также в нашем магазине имеются другие поступления: холодильника, стиральных машин и многого другого. Приходите, покупайте, приобретайте. Мы находимся в городе Александров, улица Королева, 60, первый этаж, 12-й павильон.